3 часа ночи. Абсолютная тишина. Вдруг бам-бам, сосед снизу лупит в потолок. Я просто в шоке. Спускаю ноги с кровати, топаю по полу. Кричу: «Мужик, ты адекватен? Я вообще-то сплю». Снизу дикий ор: «Хватит двигать мебель! У меня люстра трясется!» Какая мебель? Я живу один. Даже кота нет. Ложусь обратно. Закрываю глаза. Снова бам-бам. Штукатурка сыплется прямо на лицо. Ну все, мое терпение лопнуло. Беру пудовую гирю. Со всего размаху кидаю на пол. Грохот на весь дом. И тут мертвая тишина. Проходит минута. 2. Внезапно робкий стук в мою дверь. Иду открывать. На пороге стоит бледный друг. Трясется, как синовый лист. Спрашивает: «Слушай, а кто тебе сейчас снизу стучал?» Я отвечаю: «Ну как кто, сосед?» А он смотрит мне в глаза и шепчет: «Братан, мы же с тобой в частном доме живем, и у тебя вообще-то нет подвала.